Здравствуйте, дорогие друзья! Мы теперь, главное, это в эфире главный талант-шоу страны! И только у на нас вы увидите то, чего не увидите нигде! Саня, это твой шанс! Будь ты что, дебил или что? Какой дебил? Тебя узнает вся страна! Вся страна! Вся страна! Вся страна! Я отвечаю! Хорошо! Давай! Здрасте! Здрасте! И кто это у нас здесь? Ярман! И что вы нам покажете? ШОУ! <звук> Браво! Отлично! <Один бил! звук> ну шо, снял? <звук> вот теперь меня точно узнает со стороны Первый альбом Я с Ютуба! попсу, интернет подорван был Шоу без истерики, дядя я сичу Баклон на ваши телеки С потом вам залетела бомба Разъебали все попсу, интернет подорван был Шоу без истерики, дядя я сичу Баклон на ваши телеки Ты откуда парень? Дядя есть говорю Все как есть, пускай звучит немного грубо Я не попсовая группа и не мучу меня нет Я снял простое видео и выложил его в инет свои 20 лет я шоу бизом не испорчены Мои треки на редактором наводят порчу Моя цель разогнать всех этих воронов Я хоровод и бабки найпущу в другую сторону Поровну, никто эфир делить не будет Нахуй мне ваш селек, меня в сети нормально крутят Я не пишу херни, у меня пока все дома Не веду себя как пидор, да, я не у Дрома, Стало модно светить письками на всю страну миллион подсоул групп похожих Одна на одну и скоро шоу-биз Вообще развалится на камушки Когда пельмень засветят бурановские бабушки Вот это вам культура, вот народные артисты Шлюхи, педофилы, гомики, отборные садисты Я ни разу не видал у мамы таких зрачков Когда она узнала, что Филипп валится в очко -пам -пам -пам, залетела бомба все под сует. своей душой, не плод редакторов, вы не смог бы читать бред. Моя музыка включает мозг, ваша наносит вред с малых лет полностью. Переворот со мозг тупо в шоке от того, что говорили ранее, ведь по легендам бред бесстрашные вояки Дети прозрели, когда в гугле ввели казаки Это лицо народа, это культура нации Это те люди, которым просто суждено Склонить на свою сторону ряды цивилизации Цо я хуел бы, какое тут сейчас кино Музыка дяди Вася, слова от тети Лены Моя функция просто трусить своей звездой со сцены Вам непонятны мои песни, вы тупые дауны Какие стадионы, блядь, я собираю сауны Откуда толерантность и какое уважение К Максу Барских или солистам группы БИС Вы что. Напишите мне Высоцкого нашего времени Это они, так в рот ебалы, шоу без Компа, бом залетела бомба Ради по все подсу, интернет подорван Ой, что, не спишь? Не сплю. Что, что там про клип пишут? Что? Пишут, что я дебил. Не, ну это понятно, что еще пишут. Пишут, что скоро конец света. Пусть ты в натуре дебил. Ты тоже в это веришь? Сань, ты реально не понимаешь? Мы живем в последней катун пятой эпохи сотворения, который заканчивается именно 21 декабря, когда состоится великий парад планет. Это означает, что все планеты нашей Солнечной системы, а также других галактик, выстроятся в одну прямую, образовав огромнейший вектор протяжностью в несколько тысяч световых лет. И если это случится, то Землю ждут глобальные потрясения. Начнутся гравитационные возмущения поднимутся трехкилометровые волны цунами, станут извергаться вулканы, пронесутся разрушительные землетрясения и ураганы. И все это полностью истребит человек. Гусь, ты не дебил.